Трамп-миротворец все больше похож на Трампа-мифотворца. Он продолжает вместе со своей турбокомандой демонстрировать желание просто прекратить стрелять. Обращается, как он говорит, к Украине и к России, потому что правда где-то наверняка посередине, и все неоднозначно. Вроде так выходит из позиции американского государства. Но тем временем Путин и его нацисты чем занимаются? Они смеются над Дональдом Трампом и убивают. Смеются над американским подходом и убивают украинцев. Причем это все показывается в прямом эфире практически по всем российским телевидению, по всем российским каналам. Значит, появились новые термины там, околовоенные цели. И тут нюанс в чем? Что россиянин, он продолжает обучаться вот этому подходу, что убивать это нормально. Но есть один момент, на который они почему-то не обращают внимания. Они убивают. Это правда, но они и умирают. О том, как они умирают, мы поговорим во второй части этого видео. Потому что это важнейший момент. Потому что, да, они нанесли удар по украинским городам, не один. Убили людей, детей в Киеве. Но они за все ответят, и все это прекрасно понимают. Ну а пока все смотрят, как же поведет себя Белый дом. Значит, Дональд Трамп разбушевался еще немного, и он назовет Путина тем, кем он является, маньяком. Его заявление в социальных сетях было просто жестким и безапелляционным. Фактически в Москве все испугались. Трамп пишет: «Я недоволен российскими ударами по Киеву». Кто бы мог подумать? Перед этим ты договорился с Путиным, а Зеленский для тебя проблема. Это не было необходимо, и это очень не вовремя. Ничего себе. Нежелание Зеленского признавать оккупацию украинского Крыма — это тоже не вовремя. И удары по Киеву тоже не вовремя. Но вот просто мы видим миротворческие усилия в полный рост. Владимир, остановись, говорит Трамп Путину. И да, сокращает время, когда его назовут в овальном кабинете действующая администрация просто человеком на букву Х. Трамп пишет: 5000 солдат еженедельно гибнут. Давай заключим мирное соглашение. Ну давай, Трамп, попробуй. Важно. Дональд Трамп не впервые фиксирует потери с двух сторон. И кажется, Трамп — это единственный человек в западном мире, которому чуть-чуть жалко российских солдат. Нам не жалко, мы намерены уничтожить их всех, и это понятно. Но, внимание, вот россиянам должно быть очень и очень интересно. А почему Путину не жалко своих солдат, своих граждан? Ему, конечно же, приятнее говорить о демографии и одевать младенцев в военную форму, то есть автоматически таким образом показывать путь на российского ребенка в будущее. То есть родиться и отправиться в ближайший мирной штурм. Сейчас особенно ясно и особенно четко показывает в первую очередь Дональду Трампу, кто хочет мира, а кто хочет продолжения войны. Мы же фиксируем, что усилия американской администрации так себе результативны. Венс говорит о том, что все должны пойти на компромиссы территориальные, и Украина, и Россия. Единственное, я хочу отметить, что же это за компромиссы. Украина должна пожертвовать своей территорией, и Россия должна пожертвовать украинской территорией. Нет, это не компромиссы. Но есть важный фактор, на который я указывал, и сейчас об этом начали писать американские газеты и информационные агентства. Например, Bloomberg пишет
а о том, о чем завтра будет говорить Стиви Витков с Владимиром Путиным. Я думаю, что Стивен Уитков сейчас повторяет параграфы про половцев и печенегов, чтобы с российским президентом говорить. Хорошо смеется над американцами тот, кто смеется последним. Подписывайтесь на мой YouTube канал, поддерживайте сбор, который мы проводим в интересах А2. Сумма уже перевалила 50% сбора. Я благодарю всех моих зрителей, кто поддерживает украинскую армию. Это и Украина, и вообще-то по географии донатов это весь мир, в том числе Соединенные Штаты. Значит, так что же будет обсуждаться завтра Стивом Виткофом и любителей половцев и печенегов? Значит, США будут требовать от России признать право Украины на собственные вооруженные силы. Формулировка-то какая странная, забавная даже. И оборонную промышленность в рамках более широкого мирного соглашения между Москвой и Киевом. Значит, конечно же, мы за эти усилия Стиви Виткофа скажем: давай, работай, гляди, может быть, и ты какую-то лекцию прочитаешь от Дональда Трампа Владимиру Путину. Но мы не будем ни у кого спрашивать право на собственные вооруженные силы и на свою собственную военную промышленность. И это уже понятно. Это очевидно всем. Но главный тут посыл какой? Что Соединенные Штаты даже при Дональде Трампе, при таком странном, при таком импульсивном, при таком, таким, каким он есть, и эпитеты можете написать сами, прекрасно понимает, что никакого разоружения Украины, никакой демилитаризации Украины не будет. Значит, как отметили собеседники агентства Bloomberg, Стиви Витков поднимет вопрос украинской армии и оборонной промышленности. Агентство отмечает, что согласие на оснащенную и укомплектованную должным образом армию, как того требует Украина и ее европейские союзники, будет означать, что Путину придется отказаться от одной из провозглашенных им целей полномасштабного вторжения — демилитаризации Украины. Вот такой вот поворот. Это все, конечно, в рамках формулировок выглядит достаточно гнусно, но, внимание, это как раз та часть действий американского государства, которая подсказывает нам, что с Трампом, не с Трампом, с предыдущим и следующим президентом Соединенных Штатов нужно работать и достигать своих собственных целей. И я исхожу именно из этого. Поэтому мы поборемся и за Трампа, и, соответственно, за Америку в целом. Более того, вот это вот соглашение про редкоземельные металлы, значит, украинские ископаемые, переговоры ведутся, и уже сейчас мы практически приходим к такому проекту документа, который будет выгоден и Украине, и Соединенным Штатам. А все вот эти вот безумные хотелки Дональда, любителя пиздила, они переработаны нашей переговорной командой. И в это же время европейские государства, топовые экономики Европы, обращаясь к Дональду Трампу, говорят, что Дональд, не позволяй над собой смеяться, не позволяй себя унижать, ведь происходит именно это. Потому что гнев США должен быть направлен только на Путина, говорит Эммануэль Макрон. Подобные тезисы мы слышим и из Берлина, и из Великобритании, то есть из Лондона и других европейских столиц. Еще раз, гнев США должен быть направлен только на Путина. Боже, как приятно, что на этой планете остались люди, которые не боятся называть вещи своими именами. Значит, из того, что повезет Стиви Витков в Москву на переговоры с Довбаграем, там есть важные моменты. Например, США хотят, чтобы Россия вернула под контроль Украины Запорожскую АЭС. Затем станция по плану Трампа должна перейти под американский контроль, прекрасно, чтобы снабжать электроэнергией города, которые
который находится как под контролем Украины, так и под российской оккупацией. Там есть еще вопрос свободного прохода через реку Днепр. Там, правда, сразу возникает массу подвопросов, о которых Стиви Витков, скорее всего, даже не догадывается. Потому что с судоходством не все так просто после подрыва Каховской гидроэлектростанции. А еще России предлагаются вернуть территории Харьковской области. Ну, я тогда считаю, что некоторые приграничные территории в Курской и Белгородской области должны остаться нам на память. Так вот, да, мы имеем дело с чистым российским нацизмом. Но, внимание, они не могут нас победить военным путем. Сколько бы там различные любители омаров не визжали, не пищали о том, что Украина проиграла войну. Еще раз, когда наносят ракетные удары по твоему городу, где ты находишься вместе со своими детьми, в этом ничего хорошего нет. Потому что от этого можно умереть. Как произошло с многими киевлянами сегодня ночью. Но это действия, направленные на террор, на то, чтобы заставить Украину сдаться. А этого не будет. И мне кажется, это должны понимать и в Штатах, и вроде как понимают, и в Москве тоже появились такие интересные нотки. Ну, наконец-то кто-то это сказал вслух, эту фразу. До последнего россиянина. Я нередко слышу критику, в том числе в мой адрес, да что ж ты национальными интересами, значит, пренебрегаешь и не требуешь воевать до последнего русского, пока мы не освободим, значит, последнюю 5 бывших украинских областей. Запомните эти слова. Их впервые произнесли на российском фашистском телевидении. Оказывается, война, она может быть до последнего русского. Что там еще в части Крыма? Тоже интересно. Значит, воевать до последнего русского, чтобы в конечном счете что произошло? Что произошло с Крымом? Внимание! Дело в том, что силы России действительно может получить многое. Мы понимаем, что обладая подавляющим преимуществом на фронте, российские войска способны освободить последние все районы, которые до сих пор заняты украинскими силами в наших новых областях. Но чего мы никогда не сможем получить силой, какими бы сильными мы ни были. Например, признание юридическое Крыма в составе России со стороны США. Казалось бы, мы можем обойтись без этого признания? Можем обойтись без этого признания. Но это признание даст нам довольно много преимуществ и довольно много хороших событий. Во-первых, это экономическая кооперация. Понятно, пусть Зеленский не признает Крым российским. Черт с ним. Если американцы его признают, туда зайдут американские компании. Туда зайдут компании со всего мира. Со временем туда зайдут компании из Европейского Союза. И тогда, наоборот, будет показано унизительно, как Зеленский не признает Крым российским, а американцы признают. Очень нужно нам это признание Зеленского. Ага, то есть война до последнего русского и до последнего россиянина, чтобы американские компании пришли в Крым. А потом и европейские. Логика так себе. Но тут, внимание, вот этот вот тезис, что они могут военным путем это все организовать и сделать. До последнего россиянина уже звучало, но есть и другие мнения. Например, тут выясняется, что российская авиация с точки зрения ведения современной войны показала себя, но абсолютно неудовлетворительно. И да, некоторые так называемые военные эксперты требуют крови российских командиров. А вот насколько готовы воздушно-космические силы оказались к решению этой задачи? Вот тут, конечно, большой вопрос. Почему? Потому что, видите ли, еще не самую лучшую роль для вот этого вида вооруженных сил, военно-воздушных сил, это сыграли вот предыдущие вооруженные конфликты, в которых принимала участие наша авиация. Но поскольку там не было противника, который хотя бы приблизительно соответствовал по возможностям в те времена вооруженным силам Российской Федерации, видимо, такая задача даже и не ставилась теоретически. Потому что для того, чтобы надо поразить те же самые позиции зенитно-ракетных войск стартовые, надо иметь в боевом составе воздушно-космических сил
и соответствующие, например, самолеты, те же самые радиоэлектронного противодействия, специальные, поскольку без постановки соответствующих помех интенсивности организованных во всем частотном диапазоне, но очень трудно рассчитывать на успех. Это из земли такие помехи особенно не поставишь в силу прямолинейности распространения радиоволн. Это в боевом порядке ударных групп должны следовать специальные постановщики помех. Причем эти самолеты полетно-техническим характеристикам должны соответствовать основным типам самолетов, там Су-35, Су-34, потому что те комплекты средств самоприкрытия, которые стоят на наших самолетах, ну и недостаточно, в общем-то. Много разных слов, и некоторые замысловатые, но смысл следующий. Бомбить Украину – это не одно и то же, что бомбить людей, которые сейчас являются властью в Сирии и перед которыми заискивают российские потворы. Это первое и самое главное. А теперь вы видели, вы слышали эту прекрасную новость, как ГУР каким-то образом уничтожил вражеский Су-35СМ с номером 35 на территории аэродрома Ростов-на-Дону Центральный. Он вспыхнул и сгорел многоцелевым образом. Был многоцелевой истребитель, а он просто взял и многоцелевым образом я не знаю, есть ли концерты Кобзона для самолетов, но неважно. Самолета этого больше нет. А что это вообще значит? Не только потеря одного борта, хотя это колоссальное достижение украинских разведчиков, это прекрасная, шикарная диверсия. Желательно, конечно, уничтожать не только самолеты Су-30СМ с бортовым номером, в данном случае 35, но и экипаж. А учитывая то, что, что сейчас эти задачи, мягко скажем, решены не в полной мере, поэтому и командование избегает, например, действий нашей авиации, скажем так, вблизи переднего края. Самолеты дорогие. Серийное производство некоторых из них вообще прекращено, и его невозможно возобновить даже. И мало того, что самолеты очень дорогие, еще дороже летчик, например. Его подготовка стоит и огромного количества времени, и ресурсов. И поэтому в идеале, опять-таки, войны на этом конфликте не заканчиваются. Таким нудным, незамысловатым образом в прошлом полковник генерального штаба Ходоренок описывает происходящее, что ВКС России не смогли завоевать господство в воздухе и, соответственно, не выполнили главную задачу. И, внимание, говорит о том, что эта война не последняя. Кто бы мог подумать? И делает страшный прогноз для Российской Федерации. Особенно с учетом того, что даже Стиви Витков поехал в Москву сказать, что у Украины будет самая прокачанная армия и самая прокачанная военная промышленность. Я с точки зрения большой стратегии, так сказать, опять-таки стратег должен размышлять лет на 10, 15, 20 вперед. То, что я сейчас перечислил, эти задачи, предстоит решать в виде национальной программы и одного из самых важных вопросов военного строительства. Почему? Потому что с точки зрения геополитики, политики в целом, вполне возможно, что даже заключение мирных каких-то соглашений, я уж прошу прощения за такие резкие оценки, что на Украине даже в случае заключения гипотетического в обозримый срок каких-то мирных договоренностей, вполне возможно, что на Украине национальной идеей станет возврат любыми средствами и путями тех территорий, которые отойдут к Российской Федерации по итогам специальной военной операции. Поэтому не исключено, что это перемирие, это будет только перемирием перед следующим раундом вооруженного противоборства. Наконец-то кто-то понял, что Украина никогда не смирится, что Украина никогда не простит. Не будет никакого примирения, замирения. Мы будем их ненавидеть и готовиться. И сейчас мы воюем, я вам хочу сказать, в полную силу. И
некоторые на болотах грустят в прямом смысле этого слова, потому что чувствуют последствия и чувствуют, что это далеко не конец. Ясно, что Украина вошла в положение, когда идите все нафиг, у меня достаточно сил и средств. И, судя по всему, вот у меня такое внутреннее ощущение, готовят они наступление. Мы не видели еще авиацию, которую им передали. Понимаем, что они накапливали, понимаем, что они готовили молодежь, которую понабирали. И что вообще все возвращается к сценарию войны, и надо забыть о сценарии мира. Заблуждаюсь или симптоматика похожа? Тем более, что сезон сейчас подсохнет, и можно в полный рост. На данном этапе, похоже, все это так и выглядит. Я знаю точно, к чему мы готовимся. Уничтожать российских захватчиков. Поэтому мы делаем этот сбор К2 большой очень. И напоминаю, что половину суммы мы уже собрали. А детали, как оно будет, мы тут не будем обсуждать. Это не фишечки переставлять. Но температура в Москве, она говорит только об одном. Что те, кто мяукают в основном после переплытия Тисы, что Украина проиграла войну, они просто на зарплате в другой команде, назовем это так, перешли линию фронта и вот теперь вот пытаются сказать, что они что-то знают. Нет, они занимаются психологическим воздействием на Украину для, то, что называется моральное разложение общества, страны, армии. Этого не будет. Почему? Лють ненависть не даст. И желание выжить. При вот этом желании россиян нас уничтожить. Только я бы, наверное, не употреблял таких слов, как наступление, а скорее всего это будет выглядеть как какой-нибудь контрудар в неожиданном месте с какими-нибудь осязаемыми результатами, чтобы показать, что еще у вооруженных сил Украины есть порох в пороховницах и что они в состоянии проводить подобные действия. Так что, скорее, такая ситуация не исключена. Контрудара, скажем так, может быть, даже оперативного уровня. Потому что, действительно, ряд тех образцов вооружений и военной техники, которые получили украинцы в ближайшее время, на переднем крае еще как-то они себя в таком хотя бы более-менее массовом порядке не обозначили. Эти слова Ходоренко я прямо сейчас отправляю в сигнал Стиве Виткофу, чтобы он, когда будет говорить об украинской армии с Путиным, прекрасно понимал предмет, о чем он будет договариваться с ВВХ. Хотя, еще раз, нам никакие договоренности в данном случае американцев не нужны. Почему? Потому что Соединенные Штаты с нами. Потому что Соединенные Штаты очень много сделали для того, чтобы было именно такое положение дел на земле. Было бы, конечно, прекрасно, если бы те образцы, которые есть у нас вооружения, были поставлены в первый год войны. Но есть как есть. Про Байдена или правду, или ничего. Есть еще интересное мнение человека, который встретился с украинским дроном и случайно выжил. Но это временно. Как воюет украинская армия? На земле. В этом смысле противник как сделал ставку на изоляцию поля боя, так и не отступает от, собственно говоря, этой концепции. В первую очередь, когда для себя формирование киевского режима выбирают наиболее приоритетные направления, туда, куда они прикладывают большую часть сил, средств, усилий, там моментально начинает действовать принцип изоляции района боевых действий. Огромное количество дронов, огромное количество артиллерии. Все это работает, в общем, в связке. Для того, чтобы нам стало легче побеждать, сейчас мы побеждаем, но это действительно тяжело. Для того, чтобы нам стало легче побеждать, нам необходимо обеспечить тотальное превосходство по нескольким показателям над противником, как это было в Великую Отечественную войну. Термин-то какой? Изоляция района боевых действий. И делают это украинские силы обороны. Что происходит после изоляции? Тех орков, которые бродят в этом районе, уничтожают. И делают это в первую очередь наши экипажи БПЛА и артиллерия.
Именно поэтому я призываю всех еще раз поддержать сбор для полка К-2. Это полк беспилотных систем, потому что именно так они воюют. Напомню, наш сбор большой для закупки Экофло для этого полка. То есть это не один какой-то предмет, это обеспечение целого подразделения. То есть это то важное системное решение, которое обеспечит простой и всем понятный тезис: Украина была, есть и будет. Подписывайтесь на канал. Смерть российским оккупантам всем. А Украина, повторюсь, это так звучит классно, была, есть и будет. Что бы там себе ни думал Стиви Витков, Дональд Трамп, ну и тем более наши враги в Москве. Наступит время, и районом боевых действий будет российская столица, и ее придется изолировать. Уверен, что вы согласны с такой перспективой. До зустрічі!